Если перед вами стоит задача развести костер и при этом остаться незаметным, то я дам пару небольших советов. Дым от костра будет менее заметен во время легкого тумана ранним утром или на закате. Если развести костер под деревом, то дым, поднимаясь вверх, хорошо рассеивается в густой кроне дерева. Хорошо выручают таблетки сухого горючего. Даже небольшого запаса таблеток вполне достаточно для подогрева пищи. Для растопки хорошо подходят засохшие нижние ветви и сучья деревьев. Если они намокли под дождем, то добраться до сухой древесины можно, стесав ножом мокрый слой коры. А уникальные технологии в повседневной одежде от Toga Unit повышают ваши шансы на успех в любом деле. Серебряная нить в составе препятствует размножению бактерий и распространению неприятного запаха. Будь под защитой Toga Unit.